Я не могу согласиться со своим коллегой э, Алиник. Не могу, потому что я избирался э, в городе героя Одессе. И меня избирали жители этого города. И отозвать логично может только избиратель. В законе нужно прописать четко процедуру. Она должна быть такая же. Инициативная группа поднимается собирает подписи, организовывает комиссии и отзывает того или иного депутата. Вот это очень важно. Почему? Потому что другого варианта нет. Ведь народный депутат Украины, который избран по мажоритарной системе, который избран по пропорциональной системе, он обязан, я подчеркиваю, работать столько же времени, сколько в зале заседаний, где принимаются соответствующие законопроекты. И я думаю, что народный депутат такое же количество времени должен проводить и в округе. Не случайно в график, когда составляется график работы народных депутатов, стоит. Одна неделя работа в округах, одна неделя в зале, одна неделя в комитете. Я думаю, что вот с учетом этого графика работы, плановая работы народного депутата, необходимо пойти именно по такому пути. А чтобы народных, народные депутаты, которые вообще не знают этого народного депутата, а вдруг он 70% времени проводит в своем округе. Он тут тут я не могу согласиться с моим коллег, глубоко уважаемым коллегой Владимиром Ленинком. Вы знаете, нет, хаоса не будет. Я считаю, что не будет, потому что для того, чтобы приступить к этой процедуре необходимо, ну, наверное, работать в округе. Если депутат оторвался, вот он приехал в Киев, и в Киев не выезжает, и забыл, что такое, допустим, сельский район, не приезжает. Он один раз в пять лет туда приезжает, вряд ли он будет, наверное, хорошим народным депутатом, вряд ли он будет отстаивать интересы своих жителей. И само название явствует, что он народный депутат. Я подчеркиваю слово народный. Значит, народ ему должен делегировать соответствующие полномочия, и он делегирует и он должен быть хорошим лоббистом, он должен быть настоящим лоббистом интересов своей громады. А то, что касается, допустим, если он работает народный депутат, его отозвать могут только, ну, наверное, те, кто за него проголосовал. Вот за меня проголосовало более 50% тех граждан, которые пришли на выборы. Так 50% наверное и должны отозвать, сказать, что мы ему не доверяем по той-то той -то причине. Но нужны основания. Если не пришел в зал, может он работает в округе. Если он не проголосовал, может он заболел и так далее. Это, здесь я с этим не могу согласиться. Не потому, что я не хожу на заседания. На все заседания Верховной Рады я практически бываю, если нет командировки или каких-то других моментов. Но в округе я тоже работаю. Я осуществляю приемы, встречаюсь с коллективами, которые находятся в моем округе, и так далее. Здесь к этому нужно очень осторожно подходить, потому что кому-то не понравишься в зале и начнут голосовать. И это, это такая, мне во всяком случае, она нелогичная процедура. Не только по Конституции. Я думаю, что и законом можно урегулировать а, этот процесс. Должен. Да, вполне возможно прописать выборы в случае не, э, удовлетворительной работы, в случае прогулы, если он вообще не ходит, допустим, не появляется ни в округе, не ходит на заседания, не внес ни один законопроект. Зачем нужен такой народный депутат? Его нужно... Нужно, можно будет отозвать. Другое дело ⁇ пропорциональная система то тут совсем другое. Здесь можно. Здесь есть... След... Один не хочет работать, следующий поджимает. А пропорциональная система ⁇ это совсем другое. Но есть... Практика, есть практика многих стран, где есть процедура отзыва народного депутата. Не нужно изобретать велосипед, нужно посмотреть хорошо законодательство, в том числе и зарубежное, и мы определим. И есть по-разному. Есть 20%, есть 15%, есть 25%. То есть все, все это есть. Главное, чтобы было же... Желание пойти. Я согласен и думаю, что буду поддерживать э, изменения в закон о статусе народного депутата, о выборах народного депутата, чтобы народного депутата можно было отозвать.